200 человек, дожди и пасмурная погода. В Якутии резко сократилось количество лесных пожаров. Малоизвестное целебное озеро в Мирном. Ученые сравнивают состав воды с известными морями мира. День семьи, любви и верности. Сегодня православные вспоминают святых Петра и Февронию. Здравствуйте! В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Видеообращение от президента Владимира Путина получили строители и добровольцы Байкало-Амурской железнодорожной магистрали. Жители городов и поселков. Лидер страны поздравил их с 45-летием начала строительства. Президент отметил о необходимости такой магистрали для подъема Сибири и Дальнего Востока. Говорили еще в начале 20 века и уже тогда понимали, что это наисложнейшая задача. Строители, железнодорожники, добровольцы, вдохновленные общей идеей, день за днем совершали настоящий подвиг. Созданный тогда, в 70-е и 80-е годы, инфраструктурный задел открыл для наших компаний быстро растущие рынки Азиатско-Тихоокеанского региона. Стал надежным транзитным маршрутом, связывающим всю Евразию. Спасибо за это вам, строителям магистрали, и тем, кто сейчас работает на трассе. Перед нами сейчас задача нового уровня. Необходимо в ближайшие годы совершить настоящий прорыв в развитии транспортной инфраструктуры страны. В числе приоритетов и масштабная модернизация БАМа и Транссиба. Увеличение их пропускной способности в 2025 году до объемов свыше 200 миллионов тонн груза в год. Уверен, нынешнее поколение железнодорожников, строителей, рабочих, инженеров справятся с этими задачами. Достойно продолжить дело, начатое первопроходцами БАМа. По случаю юбилея Байкало-Амурской магистрали российские железные дороги запустили движение по второму пути с новым мостом через Лену в Иркутской области. С открытием нового участка провозная способность дороги должна увеличиться. Строительство этого моста через Лену велось в рамках программы развития Восточного полигона. Параллельно строились вторые пути и на прилегающих перегонах. До этого мост с одним железнодорожным путем не позволял увеличить объемы перевозок. Ранее 1 июля председателя правительства Якутии Кирилл Бычков заявил, что открытие моста увеличит транспортную доступность республики на 63%. Паромы из Нижнего Бестяха будут курсировать до последнего пассажира. На переправе работают 12 паромов и 5 причалов. Напомним, в минувшее воскресенье прошла церемония закрытия 7-х спортивных игр народов Якутии в Амге. Гостям, участникам и организаторам предстоит переправиться через Лену, чтобы вернуться в Якутск. На причале регулируют движение сотрудники ГИБДД. Кроме того, установлены 2 камеры, транслирующие обстановку в онлайн-режиме. Расписание движения паромов доступно в приложениях Best Паром и Умный паром. Резко сократилось количество лесных пожаров в Якутии. Зарегистрировано 6 на площади 700 гектаров, в то время как неделю назад в регионе бушевало 26 лесных и природных возгораний. С огнем продолжают бороться в Верхоянском, Нюрбинском, Сунтарском и Ленском районах. 3 возгорания уже локализованы. В тушении задействованы 151 человек и 15 единиц техники, а также 65 десантников пожарных из Республиканского резерва авиалесоохраны. Также на улучшение противопожарной обстановки повлияли дожди и пасмурная погода, установившаяся на прошлой неделе. Однако режим ЧС продолжает действовать в Верхоянском и Мумском районах. Еще в 11 муниципальных образованиях введен особый противопожарный режим. Похолодание по центральным, по северным районам, да, это, конечно же, сказалось на снижении лесных пожаров. То есть в настоящее время в зонах контроля сейчас действует 39 пожаров. Они снизились на существенное количество. Вот, конечно же, вот это погодные условия нам помогли вот именно в части тушения лесных пожаров. Но опять же сейчас вот с июля, с середины июля сейчас начнется также опять же увеличение класса увеличения пожарной опасности.
Зарплату лесникам предложили поднять до средней по региону, сообщает парламентская газета со ссылкой на сенатора Дмитрия Шатохина. Для этого необходимо увеличить ежегодную федеральную субвенцию регионам на управление лесами на 10%. Острейшей проблемой остается низкий уровень оплаты труда служащих лесничеств. Они не только охраняют лес от незаконных рубок, но и занимаются восстановительными работами. Их зарплата сегодня сильно отстает от средней по стране, что делает эту профессию непрестижной. Также управление лесами и содержание лесничества сегодня входит в полномочия регионов. На поверхности Черноморское, чуть глубже Мертвое море. По словам ученых, с этими водами схож состав целебного озера в Мирном. А глинистые новообразования из дна близки к известным кемпиндяйским грязям. Как образовался водоем и где находится, расскажет Роман Муконин. Виктор Лобанов – заслуженный ученый Института Якутнепроалмаз. Многие годы изучает рассолы водоносного комплекса, которые после откачки из карьера «Мир» складируются в накопитель минерализованных вод. Находится он в 8 километрах от города по дороге в аэропорт и далее налево вдоль отвалов, как показано на схеме. Изначально вода в карьере была достаточно агрессивная из-за наличия высоких доз сероводорода. Но на поверхности при доставке в накопитель он быстро окисляется, и за многие годы его концентрация в искусственном озере снизилась до минимума, превратив водоем в целебный источник. Это отчет по детальной разведке глубоких горизонтов трубки «Мир». Изложены и представлены материалы, которые исследовал Томский институт курортологии, и который дал заключение о том, что наша вода, с точки зрения полезности для человека, крайне полезна. Согласно отчету, хлор-натриевые рассолы озера содержат более 20 микро- и макрокомпонентов, таких как гидрокарбонаты, кальций, магний. Они улучшают работу суставов, положительно влияют на состояние кожи и многое другое. Я точно знаю, что это абсолютно безопасное место. Я сейчас сам продемонстрирую. И просто был такой случай, когда приехали к нам выдающиеся гидрогеологи Советского Союза. Когда я им рассказал, что это за вода, они разделись и полезли купаться. Поэтому создание рекреационной зоны на накопителе минерализованных вод возможно, целесообразно и экономически оправдано. Ее наличие может существенно снизить заболеваемость жителей Мирного, в том числе и работников алмазодобывающей промышленности. Роман Муконин, Антон Каханский, телеканал «Алмазный край». В поселке Сангар этим летом продолжат реконструкцию площади Ленина. В прошлом году там провели ремонтные работы на площадке памятника, доске почета и установили частичное ограждение. Сейчас планируется обустроить фонтан и провести освещение. Также по линии республиканского движения добрых дел «Моя Якутия в 21 веке» в поселке продолжается реконструкция центра досуга «Шахтер». Нами было подано 2 заявки на конкурсном отборе, и прошла 1 заявка. Это по реконструкции площади поселка Сангар, площади Ленина. И на сегодняшний день контракт заключен с 1 июля. И на днях уже приезжали представители подрядчика, посмотрели объекты и уже должны готовить свои материалы. Завершают прием документов центральные вузы в Якутии. В Якутском институте водного транспорта республиканская приемная комиссия, куда входят и представители центра вузов, рассматривают поступившие заявления. Ранее на заседании комиссии разбирали заявления ребят, желающих поступить в технические и гуманитарные вузы. Сегодня члены комиссии подсчитывают итоговые баллы и дают рекомендации тем ребятам, которые подали документы в медицинские вузы. Всего в этом году в центровузы выделено 165 целевых мест и 6 в центральные СУЗы. Впервые целевой прием осуществляется не от конкретного субъекта на определенные места в ВУЗ, а представители различных субъектов могут конкурировать в поступлении на эти целевые места. Поэтому на самом деле мы планируем, что прием этого года он будет проходить в 2 этапа. В эти дни, сегодня понедельник, это 3-й день работы. Дополнительно мы также осенью будем поддерживать и отдельно будем комиссионно рассматривать тех ребят, кто будет поступать на целевые самостоятельно. Сегодня православные вспоминают святых Петра и Февронию, а в России 8 июля официально является Днем любви, семьи и верности. В Алдане его традиционно отмечают местное казачество, укрепляя и пропагандируя семейные ценности.
Шумно и весело на казачьей заставе. В гости к алданским станичникам пришли все, для кого семья – это не только ячейка общества, но и поддержка, забота друг о друге. С каждым годом День семьи, любви и верности становится все более популярным в России. На нашей казачьей заставе мы каждый год этот праздник отмечаем. К нам собираются тут люди, приходят, у нас всегда своя кухня, и мы кормим всех людей. Ну, этот праздник, мне кажется, нельзя не отметить. И мы очень рады, собравшись здесь, да вообще рады, что есть такой праздник, День семьи, любви и верности. Без этого жизни не может быть у нас. Который год на личном примере казаки показывают, как можно и нужно отдыхать и развлекаться всей семьей. Для этого не требуются огромные капиталовложения. Достаточно ценить и понимать друг друга, и тогда любое дело спорится, и каждый вносит свою лепту. Семья для меня – это что-то родное, что сближает многих людей, что дает тебе тепло, доброту, любовь. Вот это вот я называю семьей. С каждым годом семей, приходящих отметить и посмотреть на праздник, становится больше. Здесь нет случайных людей, нет разговоров о политике. Здесь царит единение, которое выражается в песнях, танцах, подвижных играх и даже в трапезе, то есть в тех ценностях и традициях, которые присущи каждой семье. Время такое пришло, что очень много семей распадается, то есть люди перестали друг другу доверять. Мое отношение к тому, что в семье должно быть самое главное доверие, любовь. И вот эта самая верность, это не просто слово «верность», это когда ты точно знаешь, что твой тыл прикрыт. Я желаю всем семьям быть сплоченными, доверять и любить друг друга. Несмотря на то, что в этот день совершается чествование именно православных святых Петра и Февронии, праздник поддерживают все официальные конфессии российского многонационального государства, потому что настоящие семейные ценности не имеют национальности и вероисповедания, а являются прописными истинами. Руслан Павлов, Александр Лукин, Алдан. Творческий конкурс «Папа, мама, я вместе. Дружная семья» прошел в парке культуры и отдыха Якутска. Он приурочен к празднованию Дня семьи, любви и верности. За звание самой лучшей боролись 8 семей. Особенность конкурса в том, что один из членов команды работает в сфере энергетики. Семьи прошли несколько этапов: визитка, интеллектуальный конкурс и другие. Как отмечают организаторы, подобные мероприятия проводятся впервые, но они уверены, что это станет доброй традицией. Мы уже 7 лет вместе, поэтому мы решили испробовать поучаствовать. Да, собрали и бабушку в группу поддержки, и племянницу, сестру, всех собрали. Что у нас уже, можно сказать, династия. У нас дед также работал в энергетике. Ну и мы продолжаем. А дети будут продолжать, как думаете? Ну, это их выбор. Дальше посмотрим. Если захотят, то мы не против, в принципе. Оставайтесь с нами, мы следим за развитием событий.